Хотя кашель и простуда– одни из самых незначительных недугов, но они приносят множество неприятных хлопот. Кашель не дает нам сосредоточиться, и особенно это раздражает окружающих нас людей. И если даже вы сможете выдержать его в течение дня, то согласитесь, ночной кашель – настоящий ад. Больше всех страдают от простуды и кашля дети, поскольку их иммунитет не настолько силен, чтобы бороться с этим вирусом. Казалось бы, сироп от кашля – идеальное решение, но большинство сиропов от кашля всего лишь подавляют рецепторы, которые передают сигналы в мозг для вызова кашля. Эти сиропы обычно содержат кодеин и декстрометорфан – два основных ингредиента, помогающие при кашле. Однако они вызывают отдельные побочные эффекты, такие как сонливость, головные боли и сердечную тахикардию. Мы рекомендуем вам попробовать натуральный домашний компресс. Мед часто используется как домашнее средство для лечения различных проблем со здоровьем, начиная от сухой кожи до очищения организма. Также мед можно использовать для лечения кашля. Он помогает вытеснять слизь из легких. Этот компресс одинаково хорошо подходит как для детей, так и для взрослых. Вы можете сделать медовый компресс перед сном, быстро и легко, всего за несколько минут. Для этого вам потребуется мед, оливковое масло, салфетка, марля, мука и пластырь в рулоне. Смешайте муку с небольшим количеством меда, так, чтобы вы получили смесь для компресса, который не будет прилипать к рукам. Добавьте немного оливкового масла, а затем раскатайте его с помощью скалки для теста, предварительно посыпав стол мукой, чтобы оно не прилипало к столу. Поместите смесь на салфетку, а затем заверните ее в марлю. Прикрепите этот компресс к груди или спине, используя пластырь в рулоне, и после этого наденьте пижаму. Детям необходимо держать этот компресс в течение 2-3 часов перед сном. Взрослые могут положить компресс на всю ночь и следить за тем, чтобы не испачкать свое постельное белье, так как вы будете много потеть. В этом методе нет абсолютно никаких побочных эффектов, но убедитесь, что у детей этот компресс не вызывает раздражения на коже. Понравилось видео? Ставьте лайк и подписывайтесь. Нам будет очень приятно. До встречи в следующих видео.